Всем привет! Сегодня, точнее не сегодня, пару дней назад перед отъездом из города столкнулся с вот такой вот бедой. Ехал на вокзал, машина решила приболеть, скажем так. Заключается это в сильном металлическом скрежете при торможении, ну и потом после торможения этот скрежет становится меньше, но никуда не девается. Вот приблизительно можно слышать. Сейчас, значит, снимаю колесо и смотрю на тормозные колодки. Есть подозрение, что внутренняя колодка развалилась. Машина сейчас висит на домкрате. Как только я сниму колесо, сразу подложу под порог. Чтоб, не дай бог, домкрат сложится, машина рухнет вниз. Приятного в этом будет совсем мало. Так. Также машина сейчас стоит на ручнике. Заодно поставлю на передачу. Все. Теперь скатыванию автомобиля сопротивляется 3 колеса. Одно переднее и 2 задних. Да. Колесный диск тепленький, значит, что тут суппорт, скорее всего, подклинен, либо колодка наперекосяк где-то стоит и постоянно трется, вследствие чего колесо нагревается. Как я и говорил, под порог. Здесь у нас все в металлической стружке, очень мелкой. Не знаю, будет ли видно на камеру, но блестит. Значит, наружная колодка имеет еще достаточный запас рабочей поверхности. А вот внутренняя слегка закончилась. Сейчас буду откручивать тормозной суппорт, смотреть, как там себя чувствует поршень, направляющая. Заодно сменю одну или оба колодки. Болты на 14. Хорошо зажаты болты. Я думаю, что мы их сейчас аккуратненько сдернем. Верхний пошел, нижний
И нижний пошел. Болты здесь достаточно короткие. Так, снял суппорт и могу сказать, что направляющая здесь мертвая, не прокрутить ни вперед, ни назад. Это верхняя, нет, нижняя, кстати, живая, хорошо ходит. Значит, суппорт во время торможения перекашивала. Сейчас мне предстоит эту направляющую как-нибудь заставить шевелиться. Так, посмотрим также на тормозные колодки. Да, видно, что колодка изношена неравномерно. Сверху она совсем стерлась, а снизу еще там есть пару миллиметров ее. Наружная при этом достаточной толщины, но тоже износ уже неравномерный. Снизу она стерлась больше, чем сверху, но буквально на миллиметр или два. Ну вот и, собственно, источник самого шкрябающего звука. Стерлась тормозная накладка до основания, до металла. Посмотрим вторую колодку. Вторая колодка имеет равномерный износ, но она далеко не всей поверхностью прилегает к тормозному диску. То есть вот это и вот эта часть не участвовали в торможении. Сейчас посмотрим, как чувствует себя поршень. Ну, поршень туго, но идет внутрь. Никаких там особого сопротивления не ощущается, просто поршень зашел нормально. Визуально на нем сальник, манжет целый, не дырявый, сухой. Это хорошо. Значит, суппорт откладываем. Попробуем сейчас расшевелить верхнюю направляющую.
очень сильно прикипела. Пока не поддается, есть шансы ее там обломать. Следовательно, нужно быть очень аккуратным. Сейчас, если не пойдет, то придется сдергивать здесь пыльник и пробовать туда задувать внутрь какой-нибудь растворитель типа ВДшки. Так, ВДшки у меня не нашлось, хрен знает, куда она задевалась. Где-то я потерял свой пузырек. Попробую загнать туда, конечно, силиконовую смазку, но очень сильно сомневаюсь, что мне это хоть как-то поможет. Угу. Вот и причина того, что здесь произошло. Если на нижнем пальце направляющий пыльник одет вот хорошо, то здесь пыльник, вот он, зараза, отдельно. Конечно, туда попала влага, все заржавело к чертовой матери. Сейчас самое главное — это его хоть как-то расшевелить. Ничего удивительного. Есть большие сомнения в эффективности силиконовой смазки в этом деле, но другой на данный момент, к сожалению, нету. Сейчас попробую аккуратно застучать туда палец и потом вращательно-поступательными движениями немного извлечь. Так. Хорошо, что по чуть-чуть залезает внутрь. Значит, все не так безнадежно. Попробуем его расшевелить. Удары были не сильными, ключ не тяжелый. Есть надежда, что мы его сейчас потихоньку да и вытащим. Да, шток пошел шевелиться. Это очень хорошо. Можем мучить ключом. Так,
начал прикладывать усилия по направлению наружу, чтобы он потихоньку выходил. Оп. Здесь сейчас главное носом в землю не прилететь. Вот чем плохо разводной ключ, что он все время раскручивается в процессе. Ну вот и наша заржавевшая направляющая. В принципе, тут все не так плохо. Сейчас я ее почищу, смажу и еще поработает она. Сейчас еще немножко силиконовой смазки. Что-то она шипит на ржавчине, может быть, тоже есть там какие-то растворители. Ну вот, в принципе, осталось только набить туда правильные смазки, и все будет работать. Все. Направляющая. Кстати, люфта в направляющей нету. Это хорошо. Значит, износ у нее маленький. Даже вот в таком положении она вот здесь вот люфтит, ну, до миллиметра. Сейчас я еще дуну внутрь, чтобы, возможно, выгнать оттуда какие-нибудь вытираю направляющую просто тряпкой пока. Посмотрим, нужно ли будет ее проходить
чем-то еще. Ну да, есть немножко коррозии на ней, но ничего смертельного. Постараюсь сейчас по возможности дрянь оттуда вот таким образом подоставать. Так, к сожалению, найти специальную смазку для направляющих мне не удалось. Где-то она посеялась. А искать сейчас с разобранным автомобилем ее 3 часа нет никакой возможности. Поэтому вот эта силиконовая смазка, которая у меня есть, я почитал, что она вытесняет влагу, предотвращает примерзание. Так, что она еще? Защищает от коррозии. Вот, я думаю, что я сейчас на первое время ею залью эту направляющую. А когда куплю или найду в ближайшее время ту смазку, которая нужна, то тогда все перепакую. Так, сразу, наверное, надену пыльник на палец, потому что когда он будет установлен там по месту, это будет достаточно сложно сделать. Сейчас его главное не порвать. Кстати, по виду очень похож этот пыльник на девяточный. Нужно будет проверить это. Вся проблема возникла из-за того, что именно вот так вот пыльник не был одет на направляющую. Сейчас я залью силиконовой смазкой внутрь, ставлю сюда палец и хорошенько его там переработаю. Все будет легко и непринужденно. Так, теперь что касается колодок. Есть у меня комплект колодок. Они вот с таким вот пропилом. На этих колодках такого пропила нету. Ну и по толщине они практически в 2 раза толще. Кстати, она даже немножко иная. Чуть-чуть по форме. Поставлю эти колодки. Смотрим, как она будет ездить. И тормозить, главное, с этими колодками. Что ездить-то она будет. Колодки в скобу суппорта вставляются плотно,
хочется верить в то, что обойдемся без подклиниваний. Конструкция суппортов здесь на QQ-шке намного лучше, чем на Geely SK. Так. И странно. Так, хорошенько затягиваем болты, потому что шутки с тормозами, как правило, плохие шутки. Так, суппорт стоит, не тарабанит. Но, кстати, и на направляющих не выходит, а должен был бы. Сейчас разверну эту направляющую. У меня неправильно стоит, ее выгибает. Это моя рукожопость. Вот поэтому после сборки всегда все нужно проверять, как она работает. Вот. Да, это явно была моя ошибка при сборке.
один. Так, все, суппорт свободно ходит. Отлично. Так, сейчас нужно завести автомобиль. В принципе, можно и не заводя. Нажать на педаль тормоза, чтобы поршень вышел в рабочее положение. Не, я уже справился. Был момент, но Шара, шара. А? Шара. Тормозная колодка. Заклинилась? Ну да, был подклинена верхняя направляющая. Так, все, суппорт пришел, встал в рабочее положение. Поршень вышел, прижал колодки с этой стороны корпусом суппорта, и направляющие вытянулись. При этом тормозной диск крутится не заклинен. Отлично, можно ставить на место колесо. Кстати, после восстановления работоспособности этого суппорта эффективность торможения должна улучшиться, потому что в последнее время она была не очень. После того, как колесо оказалось на земле, обязательно нужно хорошенько протянуть все гайки. Чтобы в один прекрасный момент не лицезреть колесо, весело прокатывающееся мимо тебя. Опять же, тянуть нужно без фанатизма, чтобы в случае чего, не дай бог, в дороге можно было без проблем открутить. Вот, в принципе, и все.